Борис Пінкус з нами є на прямому зв'язку. Спробуємо поговорити, пане Борисе. Мої і наші вітання вам. Дякую, рад бути на вашому каналі. Давно не общалися. І слава великій Україні! Дякую вам, героям. Слава! Ну що ж, чого чекати від наших партнерів від Сполучених Штатів? Дайте нам радісні новини. Є у вас вони? Ну, вы знаете, друзья мои, я все время обещаю, и мои обещания не сбываются, к сожалению. Но, но, они не сказать нельзя, что они не сбываются на 100%. Продвижки есть, медленные, но есть. Но вот сегодня мы настолько продвинулись, что дальше отступать уже некуда. У меня есть все-таки опять по старой моей традиции оптимизм. Почему? Потому что первый спикер а, Джонсон получил добро от самого Трампа на а, формирование соглашения по оказанию помощи Украине. Вот это самое главное. Хотя уже Трамп имеет врагов внутри своей партии, там несколько отмороженных с мозгами республиканцев, они выступают против, считая, что приоритет должен быть только внутренние проблемы, и никакой ни Израиль, ни Украина. И тем не менее, самая хорошая новость в том, что после визита спикера а, Джонсона а, по месте Трампа и встречи с ним на прошлой неделе, Трамп поздно вечером, позавчера, где-то в 11 часу ночи, уже был на телефоне а, президентом Байденом, лидером большинства в Сенате Шумером лидером меньшинства демократов а, Хакимом Джеффрисом. И он предложил свой план, который он собирается выставить на голосование уже в пятницу вечером. Вот это самое интересное. План его следующий. Он отдельно подготовил голосование по оказанию помощи Израилю, отдельно по оказанию помощи Украине, отдельно по оказанию помощи Тайваню. И четвертый план, это план Укрепление границ с Мексикой. Причем по оказанию помощи Украине, я вам напомню самый больной вопрос он имеет право быть принятым хотя бы потому, что лидер меньшинства а, демократов в Нижней палате Хаким Джеффрис сказал, что если а, значит, спикер Джонсон выставит на голосование в любой форме, но главной идеей, помощи Украине, то демократы в большинстве, я подчеркиваю, не все, но в большинстве поддержат. Таким образом, это голосование может пройти в пользу Украины. Вот это дает нам оптимизм, и я думаю, поздно ночью, в ночь на субботу, и в субботу мы будем с вами уже знать позитив о принятии uh -huh. соглашения о помощи Украине на 61 миллиард. Скажите, будь ласка, а чего, на вашу думку, Трамп Сделал себе собі крок назад. Чему он теперь готов помогать? Хороший вопрос. Во-первых, он никогда не был против Украины. Я вам так. прямо скажу, ребята, давайте будем честными. У Трампа очень мало шансов выиграть выборы. Очень мало. По последним опросам он побеждает у Байдена от 3 до 4%. Это на уровне погрешности. Это практически можно считать, что ноль. Это нет победы уверенной. Почему? Да потому что он выигрывает феноменально внутри своей партии только. Внутри республиканской партии он набирает 75%. Остальные 25% это Ники Хелли. Поэтому, когда мы смотрим на результаты опросов сравнения Трампа по отношению к Байдену в национальном вопросе, как я уже сказал, только 3-4%. Но когда мы смотрим а, соотношение между Ники Хелли и Байденом, там Ники Хелли побеждает от 17 до 22, даже 25%. Хотя Ники Хелли побеждает внутри партии, республиканской своей родной, только 25%. Почему в национальном, национальном масштабе? Трамп проигрывает mm -hmm. сильно Тихели, а Тихели выигрывает. Да потому что у нас в истории Америки еще не было никогда, чтобы президент, будь то демократ или республиканец, выиграл, ограничившись голосами только своей родной партии. Он, чтобы победить, должен непременно получить голоса mm -hmm. и конкурирующих партий. Я вам напомню, у нас в стране 42 миллиона зарегистрирует демократов. 36 миллионов республиканцев и 34 миллиона независимых. Поэтому Ники Хели побеждает в национальном масштабе, дополняя к своим 25% республиканцев еще и голоса независимых. Вот сегодня голоса независимых будут решающими 5 ноября. Трамп по сей день имеет проблему. С 10-15 миллионами голосов, которые не имеют в повестке дня Украину и Израиль mm -hmm. как приоритеты. Нет. У них Украина и Израиль на пятом-десятом месте. Вот эти 10-15 миллионов хотят проголосовать за Трампа, но при условии, если он будет сосредотачивать свое внимание на внутренних проблемах. Например, нелегальная иммиграция, высокая... Преступность, высокие цены на товары первой необходимости, например, и инфляция, которая, угу. к сожалению, у нас начала опять расти. Поэтому Трамп популист. Он пытается избегать разговоры о внешней политике, особенно о оказании помощи Израилю и Украине. Постоянно он избегает. Но вот теперь его прижали. Вот самый наглядный пример, его интервью в Параж. Тому самому Фараджу, который был а, председателем консервативной партии Великобритании, который буквально меньше, чем две недели назад брал у него интервью и заставил ему сказать правду о том, будет ли он помогать а, странам-членам НАТО, если Путин угу. будет их атаковать. И Трамп сказал правду. Он говорит, я специально говорю, что не буду помогать, чтобы европейцы сами стали себе оказывать помощь, а то они иждивенцы. Они все положили на наши плечи. Но это же нечестно. Они даже, говорит, не платят э, больше половины из 30, там сегодня уже 32 страны член, члены НАТО, не платят даже 2% от ВВП бюджета НАТО. Поэтому я, Трамп говорит, специально говорю это, чтобы их подтрунивать, чтобы они зашевелились. И Трамп говорит, что это его слова сработали. Теперь даже две. Вечно независимые страны, как Финляндия, Швеция, вступили в НАТО благодаря Трампу. Трамп говорит, благодаря ему сегодня европейская экономика переходит на военную. И, конечно же, в конце Трамп закончил, конечно, буду помогать НАТО. Теперь, когда Джонсон съездил к нему на встречу, более трех часов они общались за закрытыми дверями, детали мы не знаем. Но когда... Джонсон вышел из его офиса, из его поместья, выехал и сказал, что он доволен встречей с Трампом. И, когда он уже стал говорить с лидерами нашей страны, и с президентом Байденом, и с лидерами демократов в обеих палатах, они делали консенсус по оказанию помощи Украине, Израилю и Тайваню. И вот это, очень И это Пає тому вибори голосування буде. Я наочно mm. надію вірю, то голосування буде пользу України і давайте вже так казати. Не, не тільки це важливий момент, тому що якщо дивитися на ту вісь зла, яка зараз існує. А це Росія, це Іран, це Північна Корея, звісно, це е, Китай, як би там не було, то е, допомога Україні, м, Ізраїлю та Тайваню. Це, це так би мовити вісь добра. Це те, над чим зараз весь цивілізований світ має працювати, тому що саме тут вирішується доля всього людства по великому рахунку цивілізації в Україні, в Ізраїлі і, можливо, в Тайвані. Хоча будемо сподіватися, що великої війни там не буде. Але для цього потрібна перемога вже зараз в Україні. Я думаю, що це розуміють в Штатах. Ви абсолютно правильно падметілі полаження. Серьезная, насколько вот эта помощь может оказаться позитивной в решении а, победы Украины над этими варварами. И я считаю, что сегодня надо коренным образом менять стратегию. Стратегию оказания помощи в Украине с целью, чтобы она победила, оказывая ей помощь наступательными видами вооружений. Вот это очень важно. А с другой стороны, и, на мой взгляд, обстановка настолько накалилась. То, а сегодня америке нужно срочно вступать в контакт в деловой в, в контакт с китаем это раз и, очень важно подключать индию это два тем чтобы а, обуздать сегодня нагнетание обстановки в мире в целом и в частности решить вопрос завершения войны в украине путем выдворения этих воров за границей 1991 -го года. И в противном случае мира не будет. И война в Украине и на Ближнем Востоке может перерасти в глобальную мировую войну. Чего, конечно же, не хочет ни Китай, ни Индия, конечно. Это крупнейшие mm -hmm. державы мира. И Америка прежде всего. Поэтому очень важно сегодня от Байдена зависит многое. Mm -hmm. Он должен так. взять на себя смелость быть лидером. По сей день, к сожалению, я вам честно скажу, мне стыдно за мою страну. Америка сдерживает Украину, не давая оружия. Я очень, знаете, расстроен тем, что идет мощная волна против республиканцев, обвиняя их, что они не дают оружие Украине. Это неправда. 4 миллиарда долларов, которые имеет Тони Байден, он до сих пор их не использует. Более того, европейские страны, члены НАТО, на сегодняшний день, по официальным данным, имеют ровно 101 систем «Патриот». Почему они до сих пор не дают их Украине? Почему? Почему надо надеяться на Америку, на этого балбеса нашего президента, который не хочет победы Украины? Потому что последние слова Байдена были, Америка будет помогать Украине столько, сколько бы она сколько мы можем. Это чушь собачья. Мы должны помогать Украине столько, сколько поможет Украине победить. Вот так должен быть разговор. Поэтому сегодня республиканцы, вы посмотрите, дай бог, пятницу, субботу мы узнаем новости хорошие, уже пойдут новые виды вооружений, наступательного характера. Республиканцы говорят, мы не подпишем соглашение Украины, помощи Украине, помощь mm Украине, -hmm. до тех пор, пока не увидим по списку самолеты F-16, системы Слушайте. ПВО Патриот, понимаете, и ракеты дальнего радиуса действия Атакамсы. А, до да, речи, стосунки... Да, радиусы 30 300-500 километров. Само так. Слушайте, буквально одно питание. Я хочу просто зрозуміти. Ну, дивіться, найбільші виробники зброї в Сполучених Штатах... Це, як правило, прихильники республіканської партії. Ну так, великі збройні магнати. Це як правило республіканці. Або принаймні вони голосують за республіканців. Правильно? Да. Да. Тепер да. ми дивимося, що фактично зараз американська збройна промисловість піднімається, дуже сильно піднімається. І єдині, хто їй ставлять у ці палки в колеса, це республіканці, політики, які не дають можливість заробляти республіканцям. Виробникам зброи. Вам не здається, что это трошки дивная ситуация? Ребята, давайте так. Семья не без уродов. У нас есть балбесы и среди демократов, и среди э, республиканцев. Вот республиканцы 3-4, у нас есть такой, знаете, называется колкус свободы. Так. Там набирается около 30 человек этих балбесов, негодяев. Понимаете? Это с одной стороны. А с другой стороны, демократы — это прогрессисты, которые давят на Байдена с тем, что он зак закончил войну сегодня и в Украине, и в Израиле путем mm -hmm. переговоров. Знаете, вот уступи знаете, мир в обмен на территории для Украины и Израиля. Вот это вот избитая леволиберальная практика, которая применялась по отношению к Израилю в 90-е годы. Этими двумя ослиными договорами ословскими, так, если правильно говорить. Я их называю ослиными. Которые привели к трагедии Израиля. тысячи пожертвований. Так вот, в вот эти две волны давят сегодня на Байдена. Байден сам либерал до мозга uh -huh. костей. Да еще он находится под влиянием Обамы. Понимаете? Поэтому он нерешительный. Воли нет. Uh -huh. Из-за этого Украина сегодня теряет Тысячи, тысячи жизней каждый день вместе с Израилем. Поэтому сегодня мне, то дает повод быть оптимистом, это единство двухпартийное. Все-таки значительная часть демократов, значительная часть республиканцев едины в показании помощи Украине. Вот это самое главное. Плюс к этому еще не менее важная новость. Сегодня mm -hmm. последние данные... 62% американцев за неукоснительную помощь Украине до полной ее победы. Причем эти люди, голоса, независимо от партийной принадлежности. Вот Дякую. эти два фактора гарантия угу. тому, что помощь будет оказана Украине до полной ее победы. Плюс к этому я очень верю, что победят республиканцы. Неважно, Трамп, Мрамп, угу. кто бы ни был. 5 ноября республиканцы должны победить. И тогда помощь Украине будет... Ви не представляєте, яка Україна буде ведучою бідучою страною міра ні дякую в масштабі економіки, но і в геополітиці. Я в цьому не сумніваюся. Я вам насправді Это дуже очень дякую за ваш оптимізм. Його нам тут повірте не вистачає. Ви знаєте сьогодні, яка сталася трагедія. Терористична да. Росія вдарила по Чернігову Чернігов, так. Да, це да. величезна трагедія. Тобто, у нас немає ракет, ми не можемо захистити. А вони б'ють по лікарнях, вони б'ють по житлових будинках. Тому так. дуже сподіваємося, що цей тиждень буде переламним і у нас, і у вас Борис Пінку, з керівник республіканської партії, по 45-му округу асамблеї штату Нью-Йорк, Зараз був з нами на прямому зв'язку.